Ну, это, в принципе, знаете, как э, обговорювати э, оновлений склад улюбленной футбольной команды и намагатися э, сделать какие-то, э, как это сказать, прогнозы на то, как они выступят в этом сезоне. Вот, ну, у меня, ну где-то вот так, да. Ну, то есть, ну, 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 непонятно, да, как сыграют, как, тренер какой. <laughs> Тоже непонятно. Вроде бы он и, и был до этого, и сможет ли он вдруг там От продовжуючи оцю аналогію про легіонерів, хотілося спитати, хоч, хочу вас спитати е, стосовно, ну, знову ж таки, міністрів новачків міністрів, які. Е, не были украинцами до последнего да. момента айвара Наталья Яресько, александр квиташвили та экос Гуладзе. вот давайте в черзі будемо обговорювати кожного давайте. наприклад министр экономики украины айвара абрамовичу наскільки це выправданный крок вот такие до вас за ну я считаю что это это правильный абсолютно шаг потому что ну во-первых этот человек долго работал с инвестициями с большими он четко понимает, как работает экономика, как она должна работать. Да? Его назначают как раз на ту должность, на которую должны были назначить, на министра экономики. Но мы должны не забывать одну вещь, что очень хорошо, что там министр финансов тоже американка, да, они будут четко понимать, потому что все, что сейчас они должны донести до людей, которые будут с ними работать, о том, что мир другой, он не советский. То есть у нас абсолютно советская система. И вот эти люди должны будут переломать их мышление. Они им должны показать вот эти пути, как можно делать по-другому. И это очень хороший шаг. Потому что это менеджер. Это не чиновник, это не политик. Это менеджер, который будет искать всегда самые оптимальные выходы из ситуации. А той факт, наприклад, що працюючи в East Capital Eastern European Fund, пан Іварас Сабримавічусь, наприклад, вкладав акції, наприклад, в Збірбанк Російський або в Газпром. Газпрому. Ну, ну, я... позитив... Ні, це я зараз не питаю не про те, добре це чи погано. В тому сенсі, що як же ж типу, може бути людина, яка вкладала там гроші в російський бізнес, бо може бути міністром економіки. Я питаю, наскільки це позитивно чи негативно в тому плані. что он знает этот рынок и знает, какие, может быть, и важили вплыву, скажем, экономичнее на Российскую Федерацию. Это очень замечательно, что он знает этот рынок. Вот смотрите: в Грузии главным э, поставщиком электроэнергии, производителем генератором, является РАО ЕС России. Но она ни на что не может влиять, потому что существуют четко прописанные правила игры для бизнеса. Если этот человек вкладывал деньги для того, чтобы получить прибыль, будучи занимаясь инвестиционными проектами, и он получал эту прибыль для своих клиентов или для себя, так он делал все правильно, деньги не пахнут. Какая разница, какие деньги? Российские, американские, французские. Если эти деньги не направлены на политические цели, а направлены на получение прибыли и увеличение капитала, так это только говорит о том, что он хороший менеджер. Ну вот, говоря про хороших менеджеров, вот эта связка с Натальей Ересько. Вы уже да. трошки почли про это говорить? Насколько добро эта связка может работать? Ну, думаю, будет работать неплохо, но это еще очень важно. Ну, просто еще раз говорю, структура слишком советская. Министр финансов – это очень важный человек. Только не в Украине. Он важен везде, кроме Украины. Потому что по всему миру министр финансов, к нему в департаменты входят, в том числе и налоговая, и таможня. Он сам же собирает деньги сам же их распределяет и сам же их раздает. А в Украине не так. В Украине министр финансов только планирует и не раздает. То есть, но они должны работать в привязке, потому что тот же Бендукидзе всегда говорил, если у вас правильно построена экономика и правильно работает Минфин, Нацбанк вам не нужен. То есть все вот эти катаклизмы с валютой со всем остальным происходить не будут. Вот это, это важная связка, очень. На самом деле я бы их по отдельности даже не рассматривал. Она тоже неплохой менеджер, да, у нее хороший фидбэк. А, как они смогут работать, зависит не от них. Я думаю, что они готовы какие-то новшества вносить и что-то делать, ну а вот остальное зависит от ситуации. А что, повинен скажите мне, пожалуйста, министр заниматься тем, что он будет выховывать свой персонал? В том числе. Це ж, це ж, ну, ж, В том числе. Ну потому что, еще раз говорю, у нас большинство персонала, к сожалению, абсолютно советского, да, ну вот, чиновников. Они, они не понимают, понимаете, у нас привыкли, что любой министр ведает всем, автопарком, уборщицами и так далее. Он, они не должны этого делать, они должны сейчас воспитать среди вот этих людей менеджеров, которые, если он отвечает условно за автопарк, внутри министерства, он должен точно знать, что он может принять любое решение по автопарку, которое не нанесет ущерб государству. А вот этого у наших чиновников нету, да? Они вот они должны все согласовать наверху. Вот вам приходилось справки брать какие-нибудь? Да, самое. Где угодно, в украинских структурах. Ну, это... Вы приходите, сидит такая тетечка, которая, или дядечка, который выдает справку. Но он ее выдать вам не может, потому что ему надо согласовать не, эту справку. Нет, потому что это требуешь с кем-то Это обязательно с одного веконца треба на інше, а там ну Подождите, сказали, если ты... мы назначили человека по справкам, который выдает справки, у него есть все основания выдать вам справку, почему он должен бегать к министру в кабинет, чтобы погодживать вот всю справку? Потому что у нас все очень зарегулировано. Вот вы сами даете ответ. Вот если эти люди смогут научить в своих министерствах и им дадут возможность разрегулировать это и привести в порядок, чтобы это работало как отлаженный механизм. Ведь когда шестеренки работает, которая шестеренка больше крутится медленнее, которая меньше крутится быстрее, вот то же самое и на, на примере этих министерств.